Вы должны молчать и слушать, что вам говорят. Всем привет, друзья! Сегодня ко мне приехала вот такая посылочка. Приехал координатный столик с тисками, как видно на картинке, на коробке. Значит, приехала вот такая коробка. Все это дело приехало из магазина Альсом. Вот таким вот образом это все будет установлено на сверлильный станок. На коробочке также полная имеется информация по сборке, то есть что, куда, из чего и зачем. Имеется информация по координатам, то есть по ходу, по координатам. Значит, по Y у нас перемещение 67 мм, по X у нас перемещение 80 мм. Но если мы используем комплектные накладки, такие резиновые для губок, у нас получается 75. Вот, в принципе, как бы все. Ну, здесь указано, что кольцо лимба у нас составляет один оборот 1,5 мм. Ну, а теперь давайте смотреть, что и как нам приехало. Вот, даже в комплекте имеется у нас инструкция, в которой то же самое нарисовано, что и на самой коробочке. Ну и плюс еще здесь все расписано. Но, правда, друзья, на английском языке. Вот, здесь та же информация, 80, 67, 75 и 1,5. 75 мм, напоминаю, при использовании накладок. Так, вынимаем наш агрегат. Вот видите, как все классно упаковано, все в таком вот пенопласте. Все, друзья, коробка нам больше не нужна. Пускай она, наверное, здесь и стоит. И мы достаем и смотрим наш агрегат. Вот такие вот маленькие, друзья, тисочки. Наверное, я уже даже взвешивать не буду, смысла нет. Здесь что-то около плюс-минус 2 килограмма. Давайте разведем губки и посмотрим, как это все дело у нас работает. Подвижная губка имеет небольшой люфтик, но так, друзья, и должно быть для того, чтобы она смогла примкнуть вот к этой неподвижной губке. Вот наш весь ход. Давайте посмотрим, есть ли у нас зазоры по примыканию губок. Губки, как видно, смыкаются неравномерно, то есть сразу смыкается у нас вот эта вот сторона. Видите, и здесь есть зазор. Давайте поджимать и смотреть, что получится дальше. Дальше вроде бы как бы все сомкнулось. Все зажалось. Да, вроде бы все сомкнулось, все зажалось. Нет, друзья, нет. Я не знаю, покажу ли я вам. Давайте постараюсь на камеру поймать. Смотрите. Видите, с той стороны есть полностью зазор. То есть надо будет, наверное, методом подкладывания под губку что-то здесь регулировать. И еще какой минус. Так, если я поймаю, то есть верх губок почти не сомкнулся. Сомкнулся только низ. Ну, как бы, если эта деталь большая и толстая, нам будет по барабану. Хотя вот этот вот край, видимо, будет не дожиматься. Я смотрел один обзор одного товарища. Вот он то же самое, в принципе, и говорил. Что здесь немножко не смыкается. Можно решить проблему, я думаю, подкладыванием под губки каких-либо пластин. Но это все будет в будущем. Сейчас мы с вами смотрим, как что приехало. Из чего что состоит. Так, давайте дальше по комплекту посмотрим. Значит, сразу вот такие вот большие вещи. Это не что иное, как наши накладки на губки. Вот они такие вот резиновые. Вот таким образом все у нас накладывается. И работаем с чем-то, допустим, мягким, что мы боимся повредить. Так, с этим понятно, с этим разобрались. Здесь у нас в комплекте имеется 2 ключика, 2 шестигранника и 2 рукоятки, друзья. Рукоятки под крестовую отвертку. Зачем, вопрос, нам шестигранники? Шестигранники нам нужны, чтобы можно было, вот тиски заезжают, будем говорить, в профиль ласточкин хвост, как мы видим. Здесь у нас стоит латунная пластина, и вот этими шестигранничками мы ее должны поджать, чтобы не было люфта. Давайте, кстати, соберем эти ручки. Одна у нас прикручивается сюда. И зажимаем, смотрим. Все отлично, ничего не зажалось. Так, и сюда.
Тут будьте внимательны, становится косовато и может подкусить резьбу. Что у меня сейчас, в принципе, и происходит. Что-то я не могу никак попасть. Да, что-то косо все идет, друзья. Поэтому надо прогонять резьбу. Надо прогонять резьбу и все это дело поправлять. Иначе можно что-то где-то испортить. О, вроде бы попал. Попал ровно. Но все равно какой-то косяк есть. Ладно, это я потом поправлю. Видите, какие косяки у нас происходят. Значит, есть у нас два лимба. Радует то, что у нас, видите, деления нанесены непосредственно на металл. Так как я читал, что некоторые вот типа такой техники, типа такого инструмента приходит просто наклейка. Это было бы просто ужасно. И второй лимб у нас точно такой же. Вот у нас 1,25 и 0, то есть 1,5 миллиметра на круг. Наоборот, здесь у нас что? Миллиметр, 1,25, 0. Вот тоже 1,5 оборота на круг. Так, что касаемо люфтов, давайте смотреть. Да, имеются, друзья, люфты. Вот сколько тут? Градусов 5, ну максимум 10. Люфта. Так, давайте на тисках. Это все, конечно же, друзья, на глаз. Так, сейчас я поравняю, наверное, сравняю край. Буду пальцем чувствовать и вам что-то говорить. Вот наш люфт. То же самое. 5, не знаю, 5-10 градусов. Больше люфта пока нет. С люфтами буду бороться по мере поступления времени. Значит, смотрите, ход полностью у нас в одну сторону. Сюда. Вот это конец, край и ход в обратную сторону. Идет плавно, хорошо. Вот, кстати, сейчас тоже я вам покажу, что я обнаружил при помощи пальцев. Надо будет поджать этот вот ласточкин хвост. Неудобно на столе все это дело, конечно, крутить. Буду крутить так. Тиски у нас не зажаты. Ну и вот сюда, в эту сторону, такой ход. Так, смотрите, что заметил. Заметил, друзья, в ласточкином хвосте здесь имеется у нас люфт. То есть, когда я крутил тиски, у нас, вот, даже видно. Также появился люфт с этой стороны, когда я перекрутил, и здесь, вот в этой точке ласточкиного хвоста. Вот он. Наверное, визуально вам видно. Очень большой люфт. Но благо здесь эти люфты регулируются вот этим поджатием этой пластины. На видео, друзья, это делать не буду. Это все дело занимает какое-то время. Также я немножко подожму. И вот с этой стороны тоже у нас есть пластинка. Для этого надо взять ключик, по-моему, на 7. И при помощи ключика все это дело делать. Вот. Винт у нас на нижней, на столике самом закрыт вот такими пластинками подвижными, дабы туда у нас не летела никакая стружка. Ну а в тисках винт у нас, друзья, открыт. Мы видим там латунную гайку. Именно в этой гайке, походу, у нас люфт и есть. Да, мало того, что есть люфт в гайке, друзья, давайте я вам так продемонстрирую. Так, как же тут попасть, чтобы вам было видно. Вот. Мало того, что есть люфт в гайке, так сама гайка в своей посадке тоже имеет люфтик. То есть для супер точных работ эти тисочки не подойдут. Кому нужны супер точные работы, значит, надо как-то дорабатывать и убирать люфты. Друзья, пока я по люфтам вам ничего не скажу. Опять же, смотрим, что приехало, как приехало. Конечно, пойдем, что-то попробуем там фрезернуть. У меня какая-то фреза нашлась. Не особо большая. Когда-то ее покупал тоже на Алиэкспресс. Уже не помню, для чего покупал. Вот мы попробуем фрезернуть какую-нибудь алюмяшку.
что из этого получится. Если, конечно, не сломается. Ну, если сломается фреза, это все будет видно на видео, конечно же, вам. И на этом обзор закончится. Ну, а так попробуем фрезернуть и посмотреть, что у нас получится. Вот. Пока, по первому мнению, все косяки я вам как бы показал и выявил. Вот, все изготовлено из алюминия. Изготовление, в принципе, качественное. Конечно, если не брать в расчет вот эти вот недоработки по примыканию наших губок и, соответственно, недоработки по вот этим вот люфтам. На это можно было, конечно, производителю обратить внимание. И это, в принципе, в процессе производства можно было все это дело устранить. Но, видите, как есть, так есть. Вот, сейчас что сделаем? Пойду я в гараж, возьму, прикручу данный столик на сверлильный станок. Возьму, найду какой-нибудь кусок, допустим, алюминия. На стали, друзья, я боюсь это делать. Вот на алюминии попробуем. И попробуем какую-нибудь там канавку фрезернуть, попробовать, что получится. Что получится именно с имеющимися люфтами. Ну, здесь люфт в этом хвосте, и в этом я уберу. Люфты останутся только по X и Y в гаечках. Вперед! Короче, народ, вот так вот я буду вам показывать наш эксперимент на таком вот верстачке. Вся эта конструкция, видите, очень хлипкая. Поэтому, если что-то где-то будет качаться в кадре, вы уж извиняйте. Ну, просто в гараже мало освещения, ставлю фонарик и получаются засветы на алюминий. Вот, поэтому решил выйти на улицу. Вот моя заготовочка. Видите, опять темню. Сейчас я вам покажу. Я, конечно, не выдержал. Видите, все у меня уже здесь в опилках. И вот что у меня получилось. Вот такое вот фрезерование на, соответственно, наших люфтах. Вот, поначалу я решил ничего здесь не поджимать. Все поставил как есть, как получил, как показал вам. Ну вот, и начал фрезеровать. Просто ужасная была вибрация из-за именно этих вот люфтов. Ну и теперь мне пришлось отрегулировать данные люфты. Ну и сейчас мы с вами попробуем фрезернуть. Ну что, поехали смотреть. Значит, друзья, будем фрезеровать. Сразу попробуем вот такой вот фрезой. То есть она очень тоненькая. Пройдем маленький паз. Ну, типа под шпонку. Маленький и не глубокий. Глубину можно выбирать за несколько раз. Я надеюсь, вы понимаете. Ну что, погнали попробуем, что получится. Включаем наш станок. Ну и фрезеруем. Большую подачу не даю, потихоньку, полегоньку все у нас идет. Вы слышите такой тряск типа от вибрации, но это все звук от этого вот хлюпкого верстачка. Давайте пройдем еще сюда и сюда.
Так, сейчас я сниму, покажу немножко поближе. Вот так вот получилась у нас фрезеровка. Вот с этого ракурса очень хорошо видно. То есть практически чисто. Если убрать люфты из гаек, будет вообще идеально. Значит, друзья, сейчас я нашел фрезу. Вот такая вот фреза 8 миллиметров по дереву. Где-то в каком-то видео я слышал, что автор говорил, что эти фрезы по дереву вполне можно использовать и по мягким металлам. Ну и сейчас попробуем с вами фрезернуть что-нибудь поглубже данной фрезой. Итак, друзья, установил я эту фрезу. Сильно большую глубину я не даю. Как тут вам показать? Лучше чаще, да лучше, чем с первого раза что-нибудь тут сломать да согнуть. Тем более фреза у нас всего лишь двухперьевая. Была бы она 4 или 6, было бы вообще шикарно. Ну, давайте посмотрим. Значит, фрезеровать будем на 2500 оборотов. Зайдем сюда, также пройдем сюда и выйдем отсюда.
Вот так, друзья, получилось. Сейчас снимем, покажу поближе. Вот на солнышке. Ну, вы сами понимаете, серединка у нас была выбрана первой фрезой. А это я просто обошел. И получилось довольно-таки аккуратно. То есть для домашних каких-то целей, мелких работ, где-нибудь какой-нибудь паз под шпонку спокойно можно сделать. Вот, конечно, на стали тоже можно попробовать, но не хочу, друзья, рисковать. Не дай бог что-то сломается. Если уж приспичит, тогда буду рисковать. Вот, то есть все отлично. Ну и, конечно же, если бы у нас была фреза не двухперая, а на ней хотя бы было 3 пера или 4 пера, было бы намного быстрее, качественнее и лучше. Вот, а так этот девайс вполне имеет право на жизнь. Значит, друзья, что произошло во время моего первого испытания? Хочу с вами поделиться и показать. Значит, смотрите, вследствие того, что у нас не были убраны люфты, как здесь, так и здесь, соответственно, все это при фрезеровке очень-очень скрежетало, трепетало, издавало нехорошие звуки. Вот, и я обратил внимание, что все лимбы, смотрите, начали просто проворачиваться очень легко вокруг вала. Этого быть не должно. Вот, я буду разбирать, устранять. Этот лимб у нас также имеет такую же проблему. Вот, но он немножко пожестче сидит, но он пожестче. Еще куда ни шло. А тот, видите, вообще просто вот легонько-легонько начал крутиться. Надо будет чем-то фиксировать, блокировать. И т.д. и т.п. Вот. Ну а в целом, в принципе, станок, вернее не станок, да и станок тоже классный, мне нравится. Вот этот вот координатный столик с тисками очень даже поможет мне в хозяйстве. Вот, ссылочку, как всегда, я оставлю на данный столик с тисочками, ну и, конечно, на станок в описании под видео. Скоро мне приедет еще координатный стол без тисков, а с удлиненной базой. Вот, посмотрим его. Хотя я уже не знаю, как его показать и что на нем продемонстрировать. Ну, по крайней мере, хотя бы чего-нибудь да посмотрим. На этом, друзья, все. Буду стараться, найду время, убирать люфты обязательно в гайках. И тогда будет вообще все шикарно и четко. Можно будет какие-нибудь даже супер точные работы делать, я думаю. Вот. Ну и обязательно надо убрать, поравнять как-то прижим губок. Ну, тоже буду что-то думать, химичить над этим. Вот, а пока на сегодня все. Все, друзья. Всем крепкого здоровья. До новых встреч. До новых видео. Пока. Желаю, чтобы все.